Добрый вечер, уважаемые зрители, всем, друзья, привет! Я так торопилась показать вам закат, но немножко опоздала, правда? Пока собаку выгуляла, пока туда-сюда. Но все равно пойду, наверное, немножечко пройдусь по берегу моря, которое сегодня штормит очень красиво. Долго не смогу ходить, потому что либо меня сдует, либо я замерзну. Плюс 18 градусов, все тепло. Одеты, кто в капюшонах, кто в шапках, ну, практически все в куртках. Уже раздетых я не вижу сегодня. Вот фонтан все еще работает, там музыка льется. Ну, пойду немножко, раз уж вышла. Ну, холодно, действительно очень похолодало, северный ветер. Обычно при северном ветре очень красивые закаты, да и вообще при ветре. Ну, вот как-то быстро село солнышко. Я издалека так полюбовалась, пока собака гуляла. Красиво. Вот, и думаю, пойду схожу. Ох, не тепло. Ну все, наверное, сезон, в принципе, на этом можно считать завершенным. Ну, посмотрим, может, жара стукнет, жахнет, придет к нам еще. Вообще хотелось бы, если честно. Ну, идем дальше. Я пытаюсь, завязать завязки на капюшоне, потому что задувает сильно. Но что делать? О, боцман! Кстати, он сегодня, наверное, ловит волны. Сейчас мы посмотрим. Пошел вкусняшки искать. Да, сегодня ему тут работенки, конечно. Ну, это шумная какая собака. Как ни крути. Многие говорят, его бы пристроить. Вы знаете, друзья, была у меня такая мысль разместить его на Авито, но есть категория собак, которые привыкли к вольной жизни. И, ну, я не знаю, конечно, насчет него конкретно. Это была пока только идея. Но вот двух собак пристраивали, которые сбегали. Одна из, обратно на набережной, это Шоколад, я уже рассказывала. Он там тусит все время на высоком берегу. В Супсех пристраивали, в Анапскую. Нет и дня, нет, подкоп и прямиком на набережную. Добегали же. Хотя, казалось бы, откуда знают дороги? Нет, я знаю, что у собак там свой внутренний компас. Ну, красиво. Но все равно. И прямиком на набережную обратно. Ну, еще хорошо, что добегали, нигде по дороге не терялись. И еще какую-то собаку. Вот. Это была Тигруша. Была такая собака красивая. Ой, 2 раза сбегала, но потом, правда, пристроили мы ее в дом в городе. Она тигрового окраса. И вот там люди, в общем, замуровали все так, чтобы она никуда вообще не смогла выбежать. Они ее держали в доме первые 2 недели. И она все-таки оценила, ей понравилось. Но это девочка была, не мальчик. И потом слали нам фотографии, как ей живется. Да, она через месяц потеряла талию. Ну, приятно было посмотреть. Не, боцман убежал куда-то, жаль. Что-то я стою и думаю, наверное, я на пляж все-таки не рискну пойти. Во-первых, уже совсем темно. Ну ладно, давайте вот тут с краю пройдемся, может быть, до аквапарка. Ну, красиво. Согласитесь, днем-то мы ходим часто с вами. А тут вот в темноте такое море. Ух ты!
да, немножко сейчас поснимаю, выложу утром, завтра. Да нет, сегодня поздно уже будет, уже 7 почти, пока приду. Ну, море хотя бы немножко отвлекает, друзья. Вообще я не хочу, не знаю, что не хочу. Каждый день новости все страшнее, честно. А уж комментарии к ним, нет слов. Ну, как там уютненько. Вечернее море. Кстати, собирают, сегодня был пост про то, что собирают уже все конструкции на... Ух ты, вода как близко ко мне подходит. На центральном пляже, и киоск опустел, в котором Илья сидел, продавал путевки на теплоход. Кстати, цена на Гаргипе, я что-то забыла сказать, 700 рублей взрослым, но это была цена этого года, и 500 детский. Что там будет в следующем, друзья, не знаю. Загадывать, ну, вообще, ну, не буду. Вот по факту говорю, что там была такая цена в этом году. Часовая прогулка, ну, красиво, как. Кто видел, я думаю, согласятся со мной. Ну, вот еще мы выбрали, видите, погоду выбрали. Ничего не выбирали, на самом деле все совершенно случайно получилось. Но вот так повезло, я вижу, что и солнце было, и море яркое, и море синее. Ну да, в такую погоду, конечно, какой же может быть теплоход на закат. Надо подальше отойти. Неохота мочить ноги, уже не жарко, не лето. Ну, красиво. Ой, только холодно. Вот. Так, я вообще про что-то другое рассказывала. Ну все, собирают все конструкции. И ларечек опустел. Будки спасательные консервируют. На зиму было так написано. Ну, пойдемте до центрального дойдем. Там, смотрю, все светится. На лаунж-зоне. Как-то страшновато. Вообще никого нет. А нет, кто-то там идет вот впереди. Ой, что это? Накренился. Ай! Пусто. Пусто, пустынно. Кстати, темнеет у нас рано, вот сейчас 18:36, то есть 6:30 вечера, и уже темно совсем, посмотрите, ну темно, не видно ничего так, кроме очертаний, вот на пляже, по крайней мере. Ну что, друзья, я вам скажу, что очень холодно, люди укутанные, забегают, фотографируются, выбегают. Желающих на качелях покататься нет. Почему бы это? Вот все закутанные сидят.
И спрятаться негде даже особо. Поэтому я выхожу, замерзла. Сейчас там, что там? Может где-нибудь между зданиями будет потеплее, чем на открытом пляже. Но без 15,7 совсем темно уже. В городе Сочи темные ночи. Кстати, когда темнеет у вас в городе? Просто я помню, что как-то у меня под видео удивились, а почему у вас так пойти по набережной или пойти по Горького, там, может, не так дует, удивились, почему так рано у нас темнеет. Ну, у нас вот так рано темнеет. Слушайте, ураганный ветер просто. Деревья ходуном ходят. Лишь бы на голову ничего не упало. О, работают еще. Руки подойти погреть, что ли? Над огнем. Иду по улице Гребенской мимо столовой мамы Мия. Кстати, она еще работает, на удивление, хотя она открытая. Ну, холодно сейчас уже. Нет, смотри, там уже мебель сложена. Пальмы. Говорили, что... Показывала пальмы, говорили, что навряд ли они приживутся. Но, к сожалению, я смотрю, многие из них, да, выглядят совсем печально. Или это у них сезонный такой вид? Да нет, не думаю. Ну, жалко пальма. Сейчас пойду по Горького. Еще палатки некоторые работают. Не знаю, кому тут сейчас можно продавать, никого нет уже. Ну, вечером я имею в виду. Ну вот туча одна там очень-очень похожа на дельфина, ну согласитесь, или на рыбу-пилу. Я все смотрю на нее, еще с моря, даже сфоткала. Ну разве нет? Ветер все сильнее и сильнее, мне кажется. Так, наверное, завтра придется доставать куртку. Но сегодня я не стала. Думаю, а вдруг сейчас как потеплеет снова резко. Уже столько раз мы думали, что ну вот все уже холодно-холодно. То дождь там ночной холодный прошел. То есть оно снова и снова, друзья, возвращалось тепло. Ну, не знаю. Вода быстро остынет. Хоть и долго, в этом году очень долго остывает вода. 22 градуса для октября. Ну, была, по крайней мере, такая еще пару дней. Ну, потому что прогрелось море сильно. Такая жарища. В этом году очень засушливое лето было, хотя ливни были везде. Сочи, Геленджик. Ну, такие серьезные там с подтоплениями даже где-то, к сожалению. В Крыму. Да вот какие-то рядом. Новороссийск тоже топило. А нас обходило все на удивление. Наверное, знали, что наши ливневки не справятся. И все это потечет в море, поэтому нам пока не надо ливни. В общем, пощадили нас какие-то небесные силы в этом году. Но лето было очень засушливое. И вот сейчас, только после дождей, несколько ночных дождей тоже было. Ну, по-моему, сегодня ночью тоже был дождь. Трава пошла в рост. Все лето сухая была, газоны как будто выжженные были. Зато сейчас она заколосилась, травка. Пойду я по Терской. На Горького арка не светится, все равно. Там ничего такого особо интересного нет. И, может быть, там на Терской будет потише. Ну, я уже убегаю от ветра. Сейчас с ребятами поговорила, которые там поют. Вот. Вообще чуть не сдуло меня. О, пора пальто, наверное, друзья. Кстати, мне в Инстаграм написали, предложили прийти
Ну, в общем, спросили про рекламу, там сколько стоит. Но я очень-очень выборочно беру, очень редко на самом деле. Ну, вот так вот у меня. Если бы вы знали, сколько пишет всяких гадалок, это вообще... Да и вообще всякой мути, короче, какие-то эти курсы там. Ну, чтобы меня прорекламировали. Нет. Ну, такое нет. В общем, это шубы. Написали у нас салон с шубами. Давайте вы придете, померите. Ну, снимите видео, разместите. Там ничего пока не ответила. Дело в том, что я даже не знаю, с какой стороны подступиться к этим шубам. У меня никогда не было, во-первых. Да, и во-вторых, не знаю. Я как-то неожиданно. Про шубы совсем неожиданно. Приятно. Вот сейчас тут на аллейке чистенько, аккуратненько. Вчера опубликовали снова и снова. Вообще публикуют эти видео. Что происходит на аллее, на Кате Соловьяновой, друзья. Ну, это полный... Так, сейчас, подождите, культурное слово подберу. Полный трындец, короче. Нет культурного слова. Алкашня оккупировала просто. Вчера там ломали лавочки, переворачивали урны, били друг другу морды. Кто-то снял это. Ну, еще так начали в комментариях писать, а что вы автор, типа, ну, автор видео, парень какой-то снимал, не встряли и не поругали их. Ну, извините меня, их там 8 человек, допустим, к примеру. Да они его просто, блин, кирпичом по голове стукнут и все. Вообще-то, ну, это есть специальные органы, которые должны как-то какие-то действия предпринимать. Аллея превратилась там вообще. И пока не закроются алкоточки, там, говорят, на Пролетарской есть какая-то дешевая вот эта разливайка, и Аннушка магазин, по-моему, который ближе к Крестьянской. То есть они тусят в основном там, где есть вот эти разливайки. Вот, в принципе, и ответ, почему они скапливаются именно там. Так же, как возле Южного рынка, почему у них там основное скопление. Ну, так не должно быть. Люди не должны видеть того, что они видят, приезжая на курорт. Я уже не говорю про местных, как будто местным это нравится. Кто-то даже написал, мы шли утром на море, они там сношаются. Куда нам обратиться и пожаловаться? Я так понимаю, что туристы написали. Ну, я даже не знаю, что ответить, потому что много уже было жалоб, но реакции пока... Хотя вот на Терской, вы знаете, я последние, наверное, недели 2 не вижу никого. Я имею в виду на Терской, между Ленина и Астраханской, рядом со мной. Даже странно как-то. Ну вот я вам покажу, друзья, еще красивых фонтанов и побегу греться. Реально замерзла. Ну, что-то я как-то не рассчитывала на такой холод. О, телескоп стоит там. Кстати, уже жалуются на новые лавочки в сквере Гудовича, которые я показывала буквально вчера. Еще вам рассказала, говорю, классно же стоит. Но это я в следующем видео расскажу. Мне надо протестировать, действительно ли правда то, что пишут. Я посижу на них и тогда расскажу, что пишут. Но там столько гневных комментариев, не знаю, я как-то не ожидала. Нет, это не в моем блоге было, а в другом, городском. Но там изначально была подана так информация, поставили лавочки, но они, мол, не такие.
а другие сяки. Короче, люди нашли снова повод для недовольства, ну не знаю. Ну как-то, мне кажется, несправедливо все-таки. Красивые фонтаны. Очень много, очень много. У тебя живот начинает болеть, желудок не сам, у нас в спине нахуй ничего не тянет, блядь. Что же сюда мы ходим? И говорит, не хочу взять. Это не я сразу на как тебе. А я еще. Я только еще чай была. Ты берешь хлебник. Ну вот я и у сквера в честь 300-летия прокуратуры. Оба-на. А что тут закрыто? Нет, люди проходят. Тоже было много споров по его поводу. Ну так вроде тут тихо, не собираются толпы особо. Ну, переживали жители, что будут тут вечерние компашки. Ну, это, конечно, у жителей надо спросить, как не сильно ли шумно стало. Ну, потому что получается прямо под окнами, в буквальном смысле. Все, друзья. Ну, привет, друг. На этом мы завершим с вами нашу прогулку. Ну, вот по Терской улице я иду. Тут, кстати, осенью, нет, весной, по-моему, акация одна рухнула. Поэтому вообще ветер ходить надо аккуратно. Вот здесь где-то на этом месте. А вот, вон там остался от нее пенек или ничего не осталось. Все, передаю всем ветреный привет. Вот здесь она была. Из Анапы. Всем пока. И до новых встреч. Ну, надеемся еще, что тепло будет.